три парома. Два, два едут в Олешки, один едет на голову туриста. Люди садятся на паром, приезжают в пункты временного размещения, а, там находятся сотрудники МЧС, ВДА, и они непосредственно распределяют этих людей по направлениям, которые уже сами люди захотят. То есть либо же они остаются на том берегу, либо же едут в Российскую Федерацию. Вот. Предварительно, чтобы этот процесс был упрощен, людям э, выдают номера телефона в горячей линии. Люди там записываются, разговаривают с сотрудниками в горячей линии, и уже э, люди на той стороне, получается, когда пересекают, знают, уже этих людей у них есть списки, чтобы не было никаких проблем. Сегодня получился небольшой казус, пришло людей больше, чем ожидалось, но тем не менее... Mm -hmm. Спасибо. Sure, sure,